Вот я думаю, что у меня стучит. Что у меня стучит? А стучит у меня глушитель. В принципе, я догадывался, что стучит у меня глушитель. Вот, просто не знал, где и почему. А теперь выяснил, оказывается, это даже не резинка соскочила с глушителя, лягушечка вот эта вот. Она, конечно, тоже соскочила, и она соскакивает. Но соскакивает она почему? Потому что проушина оторвалась. Вот. Вы говорите про какое-то там качество запчастей. Глушитель меняли год 3 или 4 назад, я не помню. Меньше, 2, наверное, или 2 или 3 года назад. Вот оно, качество хваленное запчастей. Почему так быстро отломился? Проушина вообще непонятно.